Испания поддерживает членство Финляндии и Швеции в НАТО. Сенат королевства во вторник ратифицировал их вступление в альянс, в результате чего две скандинавские страны на один шаг продвинулись в процедуре. Швеция и Финляндия подали заявки на вступление в НАТО после вторжения России в Украину, отметив, что опасаются за свою безопасность. Ранее вступление этих стран в НАТО одобрила и нижняя палата испанского парламента.